В одном большом-большом городе модном кафе одна девочка не запустила фото. и ее никто не лайкнул. Да потому что у нее смартфон сел. Был бы Xiaomi Redmi с большой батареей, ничего бы страшного не случилось. Смартфоны Xiaomi Redmi работают очень долго, от 99 рублей в месяц. С большой батареей ничего не страшно. Билайн, живи на яркой стороне.